продолжаем трансляцию громадского Донеччины. Небольшие трудности были технические, но они уже устранены. Мы остановились на том, что появляются новые жертвы перемирия, которые объявил президент Украины Петр Порошенко. Перемирие было объявлено до вчерашнего числа, до 28 июля, июня, но оно было продлено на трое суток вчера приказом президента. И сегодня вот уже под Славянском был бой, по словам пресс-офицера АТО, Алексея Дмитрия Шковского. в результате обстрела позиций украинских силовиков трое бойцов АТО погибли и четыре получили ранения. Огонь террористы открыли со стороны жилого квартала Семеновки. И в интернете на роли на ютубе появилось мнение одного из нацгвардейцев по поводу перемирия, как он видит ситуацию. Эту. Этот человек он был на блокпосту номер один, который был уничтожен в ночь с 26 на 27 июня. Есть его прямая речь. Все говорят разные вещи, но никто не говорит, скажем, тех вещей, которые видят только солдат. Вот эти перемирия, коридоры, то, что там правительство дает какие-то коридоры, ну, ерунда полнейшая. Перемирия, допустим, они говорят перемирие, а нас в тот же вечер обстреливают с минометов. Никто это не говорит, допустим, нету жертв, значит, этого и не было. Там были бои, жестокие бои, просто чудом, ну, все уцелели, допустим все, все нормально, а то продолжается. Эти блокпосты, мы делаем свою работу, все мы тут делаем свою работу, но когда говорят, что есть кольцо вокруг города, это ерунда, он по полю, ну раз пять точно я видел, едет КАМАЗ и неизвестно что там. Мы сидим здесь, нам говорят, стрелять в ответ нельзя, потому что, видите ли, там популистское какое-то или политическое решение, я не знаю кого, не стрелять в них, ну грубо говоря, да? Но нас обстреливают. То есть, получается, мы кто? Мы, ну, мишени, чтобы они тренировались, как стрелять с минометов, снайперы, допустим, да? То есть, мы мишени, по сути. Мы сидим тут, как мишени. Если, мы, если это перемирие, то какого черта мы здесь сидим? Вот вопрос. Они строят, строят там укрепление, завозят вооружение последнего поколения, которого мы не, не то что не видели, мы его не нюхали даже. И вот, в принципе, вот ситуация. Вот это и есть коридор, вот это и есть перемирие. Я просто не вижу с точки зрения вот, военной вот, эффективности, за зачем мы здесь. Заблокируй город, то есть, но тогда мы должны обстрелить их в ответ, правильно? Ну, логически. А мы стоим здесь, получается, просто... Ну, вот это очень сильно подрывает боевой дух и желание, желание здесь быть. Просто у меня, как бы, лично мое мнение создает впечатление, что э, популизм важнее да, какой-то действительно операции. То есть, Разговоры об операции важнее самих целей этой операции. Ну, как-то так. В Совете национальной безопасности и обороны уже заявили, что власть примет быстрое решение о нейтрализации боевиков на востоке Украины, если они будут нарушать перемирие. Об этом заявил пресс-секретарь информационного центра СНБО Андрей Лысенко. По его словам, для этого надо собраться на заседание и принять быстрое решение по этому вопросу. Да, вот. И есть еще сюжет, телеканал... сюжет компании BBC. Корреспонденты BBC Ольга Ившина и Максим Ломакин поделили... поделились материалами, которые они сняли за время работы в Украине. Это показывает, как работают журналисты в зоне конфликта. Стрельба возле аэропорта Донецка продолжается уже несколько часов. Бой, интенсивность боя постепенно увеличивается. Кто откуда стреляет и где находится, чьи позиции, пока совершенно не ясно. В городе Донецке местные власти пытаются показать, что город живет мирной жизнью, проводят всякие мероприятия публичные. Правда, на них приходит мало жителей. Вот сегодня решили отметить День молодежи. И там собрались 200 спортсменов ну, в виде спортивных соревнований. На них пригласили 200 спортсменов, но из местных жителей пришло всего 10 человек. Тем не менее, мэрия продолжает утверждать, что в городе все спокойно. Есть сюжет. Наш город всегда являлся практически спортивной столицей Украины, поэтому я вас поддерживаю. И мы вот, построили эту площадку, построили футбольную площадку, построили для э, массовых видов спорта э, площадки. Поэтому такая тенденция будет продолжаться в городе Донецке. Еще раз позвольте мне поздравить вас с праздником. Мы работаем с тем, чтобы в городе Донецке было спокойно. Безусловно, получаются какие-то сегодня. Ситуация очень сложная, но мы пытаемся в городе обеспечить стабильность, правопорядок и безопасность. 26 июня. Был задержан подельник террориста Игоря Безлера, который сейчас контролирует горловку по прозвищу Чех. Об этом сообщает пресс-служба службы безопасности Украины. Там сообщение говорится, вот на видео сейчас видно этого Игоря Безлера, который является отставным подполковником Главного разведывательного управления генштаба Российской Федерации. И вот СБУ сообщило, что его подельник Чех направлялся в Крым, пытался покинуть зону антитеррористической операции. Этот человек, которого они задержали, руководил группой из 25 боевиков, которая обеспечивала передвижение военной техники, в частности зенитных установок и танков, и диверсантов с территории России в Славянск и Горловку. Также его подозревают в том, что он участвовал в вооруженных конфликтах с украинскими силовиками в Антраците, в Красном Луче и в ряде других городов Донбасса. По данному факту было возбуждено уголовное производство. Вот. И появился видеоролик о бойцов аэромобильной бригады номер 80, это львовская бригада из аэропорта Луганска. Ранее российские СМИ распространили информацию о том, что якобы бойцы брошены в аэропорту, они там голодают и там даже чуть ли На Зайцева ходяться для того, щоб їду -то добити. І бойці, щоб опривернути цю інформацію, записали відео. Ми військовослужбовці 80-ї окремої аеромобільно-десантної бригади, яка дислокується у місті Львові. Зараз ми виконуємо бойове завдання в міжнародному аеропорту Луганськ. Ми хочемо звернутися до журналістів та засобів масової інформації. З проханням! Не розповсюджувати достовірну інформацію, яка не відповідає дійсності. Тим самим ви допомагаєте нашому ворогу. Ми хочемо вас запевнити, що ми не маємо ніяких проблем з продуктами харчування та питьовою водою. Також ми хочемо передати вітання нашим рідним та близьким і запевнити, що ми всі живі, здорові і будемо виконувати завдання до тих пір, поки не поступить команда відбій. Слава ВДВ! бойцы 80-й аэромобильной бригады защищают аэропорт, в Донецке была взята часть внутренних войск, часть номер 3023. Об этом сообщает корреспондент острова. Пытались часть, ну, ожидался, что будет штурм части, но штурма не было, ее как бы сдали по обоюдному согласию. С одной стороны, террористы не штурмовали, с другой стороны, военные не оказывали им сопротивления. Попытались провести переприсягу военнослужащих, чтобы они вступили в армию днр но однако пока что никто не захотел продолжить службу в армии днр поэтому так называемый министр обороны донецкой народной республики лидер славянских террористов игорь стрелков гиркинова фамилия настоящая издал так называемый указ которым он уволил в запас этих военнослужащих вот есть несколько видео иллюстрационных Может быть, кто-то не понял, кто-то? Да, они не поняли, повторите им еще раз, объясните, им непонятно. Те, что... кто принимает присяг, те выходят и строятся направо, на плацу. Те, кто не принимает присягу, те остаются здесь. Солдат этой части рассказал, как происходил так называемый ее штурм, но ну, если это можно было назвать штурмом, и объяснил, почему солдаты не оказывали сопротивления террористам. Во время переговоров, ну естественно, рота поднята к боевой готовности на огневых точках, было что вернутся переговоры между командованием нашей части и командованием ополченцев. Поступила команда Отбой, потому что превосходящие силы. Непосредственно у нас задача не, не только защита городка, военного городка, но еще и защита объекта. Так что, когда прошли участники, мы не смогли бы выполнить свои непосредственные задачи. Этим видео мы завершаем выпуск громадского донечины. Смотрите громадской донечины каждый день в 19.00, а также большие часовые выпуски по вторникам и пятницам. Оставайтесь громадским, следите за новостями.